Звонок или стук в дверь. Было у вас такое? Я думаю, что да. Каждый человек сталкивался с этим хоть раз в жизни. Вам звонят, стучат, вы выходите, никого нет. Плохо ли это? Да, очень плохо. Это говорит о том, что на вас было совершено какое-то нападение, и, открыв дверь, вы впускаете это зло к себе домой. Если у вас нет защит в доме, то это все зло проникает и разрушает ваше жилище и ваши жизни. Поэтому, если у вас было такое, то обязательно побеспокойтесь о том, чтобы в вашем доме стояли защиты, как и на вас тоже.